Сейчас весна, и очень многие болеют. И очень часто появляется кашель. Обычно, когда дети болеют, применяем какие-то сиропы, которые можно пить в течение 7-8 дней. Потом, если кашель не ослабляет, нужно принимать какие-то другие лекарства. И поэтому когда заболел ребенок, я попробовала это средство, посмотрела, что очень эффективно, и теперь применяю его несколько лет и очень довольна. И советую вам. И самое главное, что нам нужны продукты, которые непосредственно у нас есть под рукой на кухне. Что нам нужно? Нам нужен лук и сахар. Мы лук или порежем, натрем, можно потереть на терке, можно разбить в мульти любыми средствами. Мы его положим в чашечку, засыпем ложкой сахара и оставим на 5-6 часов, чтобы появился сок. И вот этот сок мы будем давать по чуть-чуть в течение дня небольшими порциями. И это лекарство, сок с луком мы будем давать в течение 2-3 дней. Даже после первого дня вы увидите, как кашель ослабляет, а потом совсем исчезает. Очень эффективное средство. Я советую, попробуйте. Не болейте. И еще один совет. Когда человек болеет, можно просто порезать лук и эту разрезанную луковицу положить у изголовья, когда спит на ночь. Также само лук действует, испаряется и уничтожает микробы. И тоже очень эффективно. Не болейте.